очень мало, очень долго. О, опять это индо. Индорейнс. Кстати, Кока-Кола очень редко встречается, очень. Не, знаете, есть такие парни, которые покупают золотую окраску за 200 рублей, за 240 рублей покупают. Блин, ё-моё, в смысле я не взял чекпоинт? В смысле? Да, капец, я не взял чекпоинт, круто. Сейчас я взял. Блин, они тупо вот сюда попасть не могут. Я даже без газового уеду. Блин, ладно, просто сильно. Ну, теперь я могу сбежать тупо. Оп, оп. Блин, я второе место занимаю, это фигово. Да уйди. Я все исправлю. Блин, он сейчас вот там вот как раз был. Нет, он зациклился, мне кажется. Так. Слушай, нет, вон, блин, дорога едет. Все, он где-то реально вот сейчас зациклился. Я отвечаю вам. Нет, слушай, он сейчас перелетел эту фигню уже. Ё, куда лечу? Изи, за это лайкусик нужно влепить. Вот за это, блин, приземление прям, на него это лайк. А, блин, я еще вот ненавижу вот этих вот парней, которые заразы едут и едут на тебя. Блин, опять на первом месте, ой, не меня. Невозможно выговорить фамилию, хотя, ник, фамилию, блин, тоже сказал. А, вот, ты я тебя встретил. А, нет, это не он. Блин, я его погнал. Yes! Так. Ё, уйдите! Все, круто. Парень ни хорошо, ни плохо не сделал. Так что, как бы, у меня вообще шимар. Блин, капец. Вон он меня обгоняет. Вот он передо мной прям едет. Все, капец. Ну все, я сдал гонку. Мне 18, я не успею за 2 секунды. Капец, 2 раза подряд. Ё-моё, второе место. Первый раз. Кстати, гонки так долго идут, я, кстати, не замечаю. Уже 9 минут видео. Я планирую сделать на 20, на 25, но не на 30, это уж точно. Можно 29 даже, с лишним. Коплю, я потом покажу, короче, в конце видео, на что я коплю. Там 2 вида машин. Как вы думаете, кстати, напишите в комментариях, что мне лучше купить? С большим клиренсом машину, то есть более поднятую, чтобы она там скакала, короче, не зацикливалась на каких-то других моментах. Или быструю. Пишите об этом в комментариях. Блин, инфекция может плохая вещь. Это, короче, зомботите по губе. Я могу сразу уходить, но я не буду этого делать. Да, кто не знает, ссылочку, чтобы как скачать, я оставлю в описании. Скачать спокойно можно в хроме. Ой, блин, это Ия. Это ладно, сейчас, ё-мо, развернуться нормально. Вот сейчас просто капец будет. Я никто в жизни не достанет, я уверен в этом. Вот сейчас очень трудно. Все, гоу-гоу. Прошел первое. Это отлично. Все, гоу-гоу-гоу. Был! Это, блин, он нормальный! Ух, ё-мо, уезжаем! Я, блин, приду на эту фигню. Я раз, кстати, не видел. Давай, уезжай. Он прямо на меня едет. Кстати, парни, мы сегодня со спонсором канала посмотрели мое самое первое видео. Там я был молчалив. Сравните сегодняшнее видео, вот сейчас я. И сравните видео, которое было самое первое. Именно по голосу. Ё-моё, и по качеству. Ну, по качеству, конечно, это хуже будет видео, потому что здесь очень лагает. Очень лагает. Да, здесь очень как лагает. Вы даже не представляете. И теперь я перелечу, думаю. Пожалуйста. Ой, я застрял. Блин, я что-то приводом. Помоги, пожалуйста, ну. Я съедовал. Ё-моё, тебе бегать придется просто все время бегать. Хотя это и к лучшему, я не... О, блин, мы вдвоем не зомби. Мы вдвоем, парни, не зомби. Все, какое место я занял. Вот мне больше всего тут бесит. Я не понимаю, вот ранг опять второе место. Ну вообще круто. 1700. А надо, вот тачка, которую, возможно, вот эту вот. Давайте я сейчас даже покажу. Здесь стоят, вот, байкар. Тут есть еще уйма интересных прикольных тачек. У меня уже 28 левел. Да, не спрашивайте, я очень часто играю. Я купила уже мини-машинку, но это я даже играл с ней. Короче, вот, ладно. Либо вот эту тачку покупать мне, вот, я на нее сейчас кликаю. Видите? Либо вот эту желтенькую, я тоже на нее сейчас кликаю. Пишите в комментариях, вот эта желтая более быстрая, а эта без труда проходит кочки. Напишите в комментах, какой лучше. Не надо писать в комментах, потому что лучше вот это за 5000, лучше так, там, не знаю, да. Вань купи за нереальные деньги. Нифига подобного, нифига. У меня, кстати, Вася купил, ну, который демастер. Он купил утенка. Да, он купил вот эту машинку. Еще можно вот эту, но я не понимаю, такой тачки ни у кого нет. И можно вот эту. Я не знаю, что делать надо, чтобы ее приобрести. Вот у меня лайк был, вот такая машинка была уже. Ну ладно, короче, возвращаемся к игре. Только, чтобы загрузилось, пожалуйста, спасибо. Коинс, блин, уже коинс одну собрали. Флаг, в смысле флаг? Они что, совсем, что ли? Только что коинс было. Чё ты бибикаешь, мне фаром не мигаешь? Боже, как они тупо это сделали, я и тупо себе ехал бы. Хотя я не буду, я здесь остановлюсь тупо. Блин, просто взял и вышел передо мной. Ему делать нефиг. Просто здесь флаг по любасу заспаунился, это квадрат. Я первый на подхвате. Он опять за мной заспаунился. Блин, как я ненавижу это. Главное, чтобы не собрали второй раз. Ну, хотя второе место, четвертое. Уже, блин, только что просто 2 человека ушло, ё-моё. Где, слушай? О май гад! Да, yes, сервис! Я первый! Я хочу! Да, о май гад, сейчас моя опять заспаунится.
очень много. Я такую позицию слил. Спасибо, прям, лаги. Отлично. Отлично, лаги, спасибо. Давай, уже переворачивайся. Давайте, го, быстрее, пока меня еще не догнали там, или я. А я уже перегнал. Влад 205. Совпадение, не думаю. Моего спонсора зовут тоже Влад. Кстати, у него тоже скоро появится канал. Годик там, не знаю, полгодика, годик. Да ё-моё, да ты нормальный, скажи мне. Да, у него появится канал. На всякий случай он будет называться... Сейчас, я, короче, забыла название там. Ну, короче, у него на конце точно, наверное, будет... Я точно не знаю, ну, плейт, по идее. Должно быть. Вы думаете, игра лагает только при видео? Она всегда лагает. Пинч. Я решила, наверное, позиции этого парня. А, не, он далеко от меня был. Далеко. Очень далеко. Ну, 10 кредита. Кстати, уже стали давать 10 кредита за 3-е место. Вроде бы. Или все такое... О, блин, я же минуту рейс, у меня всегда минуту рейс. Это моя любимая карта, где я собираю деньги по деньгам. Обожаю эту карту. Ну, по чекпоинтам. Ой, 10 человек у нас на карте. На карте? У нас на сервере. Что я несу? На сервере. Это какой карте? О, нифига, я сразу на первой позиции. Крутяк. Крутяшник. Так, хорошо, тут еще указатели добавили. Раньше указателей не было. Просто реально не было. Так, сейчас надо... А, нет, это не то. Вру. Вот сейчас надо притормозить. Я немножечко оторвался. Так вот. Ой, блин. Так. Я не знаю, кто на втором. А, нет, уже Лили или Леле. Сейчас уже... Короче, будут произносить это. Да ну, что? Он меня догоняет? Да ну нафиг. Он красавчик. Ну, теперь ему ничего не светит, потому что он далеко от меня. Блин, они просто... Им делать ничего, они просто тупо... Которые не хотят, проходить карту, они просто тупо катаются по карте и мешают другим людям. Я вот ненавижу вот эти... Чтобы... Была бы такая кнопка забанить просто игрока в игре навсегда. Нет, не навсегда, конечно. Чтобы, короче, кнопка, и он вылетает сразу. Если каждый человек это нажмет, то он дисквалификация на столько дней, насколько нажали люди кнопку. Вот это И, это жестко, я думаю. На столько часов, насколько нажали люди. А если здесь 23? Да шучу. А, вот, блин, меня вообще отрыв сейчас И. Вот, нормально, просто берут. Вот он И, этот. Чего на круг? Нет, даже на круг. Нет, на круг, кстати, на круг. И куда я так спешу, я даже не знаю. Я сейчас могу остановиться, они меня не догонят. Хотя не буду рисковать. О, вот она, машинка-то. Машинка, привет! Машинка уехала от меня. Я что ли такой команд? Йоу. О, ну 10, который прикинь, 10. Я сейчас точно могу достать. Вот, блин, капец. Давай. Заезжай. Ну ты же бала, ты же реактивная. Да ё-моё, очень лагает. Так, кстати, я еще не поужинал. А я сегодня видосик уже выложил, который должен еще был выложить 3 дня назад. И да, завтра, нет, послезавтра вы увидите, нет, может быть даже завтра, вы увидите мой скинчик. Да. Все, я выиграл, отрыв у меня уменьшился, но я выиграл все-таки. Сейчас последнюю гоночку, и все. И точно завершаться буду уже. Давайте. Где опять на этой карте, скажите мне? Или уже надо... Нет, на другой это точно. Блин, мне кажется, меня сейчас... Нет, на эту карту телепортировали, а эта карта хорошая. Да блин, куда меня? Капец, меня заносит! Я не выживу в таких условиях. Давай, ехать. Давай, катись. Колымага. Просто сразу все нитро. Парень лох. Катись, блин, я как-то не рассчитал скорость. Сейчас изи будет, изи. Изи мэн. Не, я не вырвусь уже на первую позицию, потому что тут уже начал по второму кругу ехать. Но за второй я могу с этим парнем попадаться, который передо мной едет. Так, у него 7 сейчас будет. Вот, и у меня 7. Все изи, рассчитано. Блин, мне не нравится, как меня спаунят. Ё-моё, еще я не туда нажимаю на кнопочки, не на те. Хотя кнопочек здесь немного. Как я могу ошибиться? Ой, блин. Вот парень-то этот, который это. Все, я на первой позиции. Круто. Я же говорю, блин, а я не верил. Я говорил, что могу попадаться за 11-ю. Нет, за 2-ю.